О, вы, которые с язвительным упреком, считая мрачное безверие пороком, бежите в ужасе того, кто с первых лет безумно погасил отраданный сердцу свет. Смирите гордости жестокое исступление, имеет он права на ваше снисхождение, на слезы жалости, внемлите, брат, Астон. Несчастный не злодей, собою страждет он, кто в мире усладит души его мучения. Увы, он первого лишился утешения. Взгляните на него, не там, где каждый день тщеславие на всех выводит ложку тень, но в тишине семьи, под кровлею родною, в беседе с дружеством или темною мечтою, найдете там его, где илистый ручей проходит медленно среди нагих полей, где сосен вековых таинственные сени, шумя на влажный мох склонили вечные тени. Взгляните, бродит он с увядшей душей, свою ужасную томимой пустотой, то грусти слезы льет, то слезы сожаления. Напрасно ищет он унынье развлечения, напрасно в пышности свободной простоты, природы перед ним окрыты красоты, напрасно вдруг себя печальный взором водит, ум ищет божества, а сердце не находит. Настигнет ли его глухих судеб удар? Отъемлется ли вдруг минутный счастье дар? В любви ли, в дружестве обнимет он измену и их почувствует обманчивую цену? Лишенный всех опор от падшей веры сын уж видит с ужасом, что в свете он один, и мощная рука к нему с дарами мира не простирается из-за пределов мира. Несчастья, страстей и немощей сыны, мы все на страшный гроб, родясь, осуждены. Всечасно бренных уз готово разрушение. Наш век — неверный день, всечасное волнение. Когда холодной тьмой объемля грозно нас, завесу вечности колеблет смертный час. Ужасно чувствовать слезы последней муку и с миром начинать безвестную разлуку. Тогда, беседуя с отвязанной душой, о, вера, ты стоишь у двери гробовой, ты дочь могильную ей тихо освещаешь и ободренную с надеждой опускаешь. Но, други, пережить ужаснее друзей, лишь вера в тишине отрадою своей живит унывший дух и сердце ожидание. Настанет, говорит, назначено свидание, а он, слепой мудрец, при гробе стонет он, с усладой бытия несчастный разлучен, надежды сладкого не млевлет он привета, подходит к гробу он, взывает, нет ответа. Видали ль вы в его безмолвных тех местах, где кровных и друзей священный тлеет прах? Видали ль вы его над хладной могилой, где нежной тени таится пепел милый? К почившим, позванный вечерней тишиной, кресту прикинул он бесчувственной головой. Стенания изредка глухие раздаются, он плачет,
но не те потоки слез льются, которые сладостны для страждущих очей и сердцу дороги свободы своей. Но слез отчаяния, но слез ожесточения, молчание ужаса в безумстве исступления дрожит. И между тем под сенью темных ив, у гроба матери колено преклонив, там дева юная в печали безмятежной возводит к небу взор болезненный и нежный. Одна туманную луной озарена, как ангел горести является она, вздыхает медленно, могилу обнимает, все тихо в круг его окажется внимает. Несчастный на нее в безмолвии глядит, качает головой, трепещет и бежит. Спешит он далее, но вслед уныние бродит, во храм ли вышнего стопол умолча входит, там умножает лишь тоску души своей при пышном торжестве старинных алтарей. При гласе пастыря, при сладком хоров пенье, тревожится его безверие мучение. Он Бога тайного нигде, нигде не зрит, с померкшей душой святыни предстоит. Холодный ко всему и чуждый к умиленью, с досадой тихому внимает он моленью. «Счастливцы!» — мыслит он. «По что не можно мне, страстей бунтующих в смиренной тишине, забыв о разуме, о немощном и строгом, с одной лишь верою повергнуться пред Богом?» На праздный сердце крик «Нет, нет, не суждено ему блаженство знать! Безверие одно, по жизненной стезе во мраке вождь унылый, влечет несчастного до хладных врат могилы, и что зовет его в пустыне гробовой, кто ведает, но там лишь видит он покой».